Сьогоднішні гості ваші ровесники та декотрі люди і за все життя не встигли пережити тих жахів, що бачили вони. Адже ці діти приїхали із зони АТО. такое и понимаешь, что ты будешь кормить уже, по сути, детей героев, которые пережили больше, чем пережили некоторые взрослые. благаем вас. Продемонструйте им всю свою любовь, адже им так часто ей не выстачает. Entonces. И пока они прямуют до нашей кухни, давайте познаем мы с ними. Ну, как бы, наверное, реально очень сложно было этим, этим деткам, потому что вот мы даже иногда недовольны, что нам там что-то не купили или еще что-то. А вот я вообще даже не могу представить, если бы у меня вообще вот ничего не дома не было, родителей, там, друзей. Вон, вот с кем-то вот, вот с кем просто, чтобы поговорить, сесть, поиграть, как бы. Мне 9 лет, и я, я приехала с Пермайска. Когда я жил в Пермайске, начали бомбить, начали взрывы, и я уехала. Я смотрю, Тамашев плачет, когда показывают видео. Я не понимаю, за чего. Я думаю, грустно ему или опять актер погорелого театра. Оказывается, Тамышев переехал из Луганска в Киев из-за войны. Вот поэтому он все это так принял, близко к сердцу. Меня зовут Багада. Мне 8 лет. И я приехал из Луганска, из Брянки. Я тоже из Луганска. У меня там остался дом. Не знаю, там папин, все папин осталось. Постоянно мимо нас проезжали танки, день везде мы слышали выстрелы. Каждый человек на этой войне настроен вот против так э, жестко. А эти дети из-за взрослых должны страдать. Они лишились всего, что есть у меня. Из-за взрослых. То есть остальные участники войны просто распорядились э, жизнями этих детей по-своему. Ставили миномет за домом уже. Ну, приехал такой джип, и там миномет поставили. Ну, потом мама с папой испугались и решили уезжать. Это дети войны, можно сказать. Они пережили такое даже. Не каждый взрослый пережил, а они пережили. Малютки 7-8 лет, ну как они такое пережили? Это в голове не суммируется. А я в Луганске с мамой, папой и с братьями. Мы оттуда уехали, потому что там началась война. Там все время стреляли очень громко. Я слышал, как стреляли градом, и у нас в то время еще окна трусились. плачу, потому что у меня моя мама работает волонтером для детей. Я вот часто помогаю, я плету специально браслеты выживания, вожу экскурсии для детей, у которых родители в АТО. То есть я тоже помогаю где-то в волонтерской организации и э, мне кажется, то, что этим детям нужно помогать, а не стоять и плакать. Потому что если мы будем плакать, то они будут видеть наши слезы и сами больше расстраиваться. Меня зовут Саша, мне 9 лет, и я приехала э, с Горловки. Их детей мне стало так жалко, что я понимаю, все сегодня я должна приготовить что-то такое, такое, такое блестящее, чтобы этим детям понравилось. Я очень хотела этим детям угодить.